Мені 50 років минуло. Я всю життя працюю, мої батьки працюють. Ми щось мільярдерами не стали, мільйонерами не стали. Прості. Люди просто ніколи не воювали. Ми, як люди прості, як я з заходу, він зі сходу. Ми як нормально жили, у нас немає нічого, що ділити. Ми як робили, так і робимо далі на простих роботах. Я, я не за те кажу, що на сході зараз люди вони мають, що вони обдурені раз. А щоб їх, щоб вони перестали бачити погано, наприклад, в тому, що я зі сходу їду, зараз прийшов до Дніпра один, щоб навести порядок. Для того треба навести порядок, вигнати весь криміналітет і дати людям спокійно жити. Я сам из Луганска. Там уже люди как то есть до референдума, когда это все только начиналось, было это все в начальной стадии, то там была где-то ситуация приблизительно 70 на 30, то есть 70% поддерживали так называемую ЛНР, то сейчас ситуация переломилась точно сюда наоборот. Пока порядка не будет, значит, пошли не будет. Нет, а тебя чего бояться? Не такие люди, как мы, что. Ли? Просто в форме и все. Це був пілотний проект для того, щоб е, патріотів, хлопців, які е, на той момент не мали е, змоги увійти в склад ані збройних сил, ані якимось іншим чином боронити е, порядок і кордони своєї держави. Вони, вони могли б найшвидше, е, не обминаючи професійну підготовку, е, створити бути в складі батальйону і забезпечувати правопорядок в своїй країни. До нашого батальйону входять всі бажаючі, які проходять конкурсний відбір. Проходять медичне обстеження і проходять за станом здоров'я до нашого батальйону. Також до нашого батальйону поновлюються колишні працівники міністерства внутрішніх справ, кадрові військові офіцери запасу. У 44-му домі жінку вбило, тільки прийшла, сіла на лавочки, розірвала аж голову до магазину, і кишки, і мужчин двох ранило, і дітей вбивають. Та кожен їх не знаю що. Їм треба, як воєнне время судити. когда я приеду и куда я вообще приеду и поеду я куда у нас нету ни бензина в городе ни газа ни кино ни света ничего нет ни связи ничего нет и ничего не будет вчера разбомбили э, парк понимаешь вчера все бомбили вообще стреляют но я не могу никак уехать отсюда просто некуда и не зашел Хочемо звернутися до вас з тим, що ви, також, як і ми, мали прагнення захищати свою батьківщину. Я Я не підтримую ніяку владу конкретно. Я воюю за народ, щоб мій народ жив ще з щастя і гідністю, щоб він не слухав ні того, ні того пана, а він сам собі був паном. Якщо ми зараз не виженемо... Нечість з нашої землі, рідної неньки України. Ми просто попадемо в рабство. За країну треба боротися, за неї треба битися, гристи і якщо треба вбивати. От, разом ми сила. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. І хто не підтримує, також їм дякую, тому що без них ми б не були такими, які ми є. Хлопці, тримайтеся, народ ми з вами. Я діяко, український просад церквиського потерхату, в, в федеральному соборі. Ну и выгодный завжди, чтобы было место, где помолитися. Существует, естественно, психологический синдром после участия в боевых действиях, вот так как ребята, не служившие в армии, никогда не были в зоне боевых действий. Поэтому некоторые волнения у них происходят внутри этого. Родиной поставлена задача борьба с терроризмом. В, каким, в каких бы условиях это ни происходило, есть задача, которую надо выполнить. Поэтому, какой бы ценой там ни стоял этот вопрос? Он будет выполнен, терроризм будет уничтожен в Украине. Вот. Даже если будут там перебойные поставки продовольствия и всего остальных, всех остальных благ. Все в нашем батальоне готовы переносить все тяготы, трудности. В нашем батальоне никогда не было, нет и не будет готовы, не готовы. У нас служат люди, которые пришли защищать Родину. Любая задача поставленная Родиной будет выполнена с честью. Как бы тяжело это ни было. Родина может спать спокойно.

стоят по улице Ленина. Вы их видите. Отцеплен весь район, где находится штаб ДНР. Ну что у нас интересно? Вот. Русская православная армия. Тут. Русскую православную армию, да. Извини, Володя. Билет из Москвы, вот приехал человек какой-то из Москвы, оставил даже билет. Вещи там в середине. Я говорю, пойду подойду, скажу, надо 20 рублей, дадут 20, дадут надо билет назад. У вас машина есть? Нет. И вот это тебе помогало, чтобы мать на ноги поднять? Операция прошла успешно. Сначала из крупнокалиберных пулеметов были уничтожены бетонные укрепления террористов, после чего после применения ручных гранатометов террористам была показана серьезность наших намерений. На сегодняшний момент задержано более 30 террористов. Они сейчас вывезены в безопасное место. Сейчас продолжается уже точечная зачистка террористов. Они начали прятаться по домам, по подвалам, скажем так, для того, чтобы спасти свои жизни. Могу сказать, что, например, террориста, одного ну, из руководителей по кличке Борода, его нашли в подвале, предупредив, что если он не выйдет, то туда будет брошена граната. Поэтому товарищ дал. По раненым, действительно, у нас четверо раненых с нашей стороны, ни одного погибшего, что говорит о том, что заранее хорошо спланированная операция. С, развед... с разведданными могу даже сказать, что были у нас свои собственные разведчики внутри террористов, которые полностью нас информировали об их моральном состоянии, о том, насколько они подготовлены. Заранее были, в том числе, взяты в плен позавчера террористы, которые дали показания полностью о раскладе, где находятся снайперские точки, как будут организовано сопротивление, где находятся мины, фугасы. И также могу сказать что не было совершенно ни одного человека, который бы пришел бы из горожан поддерживать и защищать террористов. Если когда-то встречали нас, не пускали технику, так сказать, оскорбляли солдат, на сегодняшний день Мариуполь сполна хватил, что такое террористы, что такое негодяи, бандиты. И ни один житель Мариуполя не встал на защиту террористов. Здесь было два Урала, два града. Две они, установки. Две да? установки. Они вели огонь по... Опять же, предположительно по нам, по болкпосту. А Что-то с этой установкой не сложилось, и они сделали половину выстрелов. Вторая машина ушла, по следам видно. Mm -hmm. И подтвердили местные, а это осталось. Они ее подожгли так и предположительно заминировали. Сейчас ждем саперов. То есть она может в любой момент взорваться. Так Номер ну, снятый, непонятно чья она, но это явно не украинская армия. Есть, возможно, это с Крыма принято, возможно, это из России подогнали возможно. нам братский народ наш. Но точно это не украинская армия, это 100%. Конечно, всех волнует вопрос государственной границы. Этой ночью вооруженные силы при поддержке Национальной гвардии совершили марш с юга на север и с севера на юг для того, чтобы прикрыть ту часть границы, которая, к сожалению, была не прикрыта после массированных нападений террористов. В ходе этих боев боевики понесли значительные потери. И я думаю, что до завтрашнего дня полностью государственная граница будет прикрыта вооруженными силами Украины. Что касается трех танков, которые вчера прибыли на территорию Украины, через территорию, как раньше называлось, братского государства России, эти танки сейчас находятся в районе поселка Часов Яр Артемовского района они практически уже находятся в неисправном состоянии, потому что те люди, которые ими управляют, кстати, это граждане России, по нашим оперативным данным, поэтому танки дальше не следуют из-за того, что ряд из них поломался. Я также, пользуясь случаем, обращаюсь к танкистам, так называемым, которые там находятся. Я рекомендую для спасения своей жизни покинуть данные бронемашины, поскольку они в любом случае будут уничтожены с воздуха в ближайшее время.